Привет, ребят, с вами я, Динокотик, и это вторая часть. Я сейчас гуляю, и вдруг начался дождь. Я гонялась за собакой Кнопой, а он смотался, а тут дождь на улице идет. А я тут стою, короче, в недостроенном каком-то супермаркете. Первая часть у меня выключилась, потому что я случайно нажала, когда снег вытряхивала. Вот. И я и снимаю вторую часть, ребят. Сразу тоже с вами попрощаюсь, если что, поставьте этому видео лайк, подпишитесь на мой канал, всем пока. Но как бы я с вами попрощалась, если камера сама по себе выключится, и извините. Куда он смотался? Я сейчас, короче, пойду, скорее всего, в магазин. Эх, была не была, тут вон покапает. Фух, была не была. Попала, пошли. Тут вообще на стройке ходить нельзя. Ё-моё, на стройке ходить нельзя, пипец. Ёшкин-матрёшкин, под дождем хожу, снимаю. Ребят, я себе все руки отморозила. Вы обязательно должны поставить этому видео лайк. Неужели прекращаются? Не, нифига, казалось. Быстрее надо выходить отсюда. Но он не так уж сильно моросит теперь, как моросил. Пока что камера еще не запотела. Фух. Я сейчас до дома пойду, у меня все руки замерзли. Сейчас дома буду снимать какое-то еще одно видео. Рассказ, как я погуляла. Охренеть. Боже мой. А слава богу, я резинки одела. Это была судьба. Руки, ноги болят. Холодно. Ноги замерзли. Руки замерзли, но я буду снимать до последнего. Я буду снимать до последнего. Пипец. Это машинка. Я шоколадный заяц, я ласкавый мерзавец. Я сладкий на все 100. О, куртка у меня не под дождь, она промокла. У меня куртка это практически летняя. Она где-то под... Сейчас скажу. Она у меня где-то под июнь должна быть, но я ее сейчас решила носить. Потому что тепло было. Да нифига, дождь, блин. У меня вся куртка промокла. Пипец полнейший. Прям класс. Я когда вот так протираю, что закрывается кран, потому что капли попадают. Я себе руку отморожу, ребят. Вот это челлендж. Вот это челлендж. Не съела сегодня хлеб. Значит, расплачиваюсь гулянкой под дождем. Я промокла вся насквозь. Я иду домой. Все. Я этот челлендж, по крайней мере, для себя прошу. У меня все плечи у меня все мокрые. Слава богу, у меня лицо не холодно. У меня все мои штаны мокрые. Пипец полнейший, ребят. Все, идем домой. Ой, точнее, я уже около дома, но... плечи все мокрые. Ёшкин-матрёшкин. Надо быстрее идти, не могу. Быстрее надо идти. Ребят, батарея 4%. Зашибись. Я на этом видео буду кончать, потому что я уже поднимаюсь домой. Блин, что-то не работает. Короче, ребят, на этом видео было все. Все, ребят, я с вами попрощалась. Но напомню, поставьте этому видео большой лайк. Сейчас я подниму домой и продолжу, реально. Все, ребят, я уже дома, в тепле.
И мне хорошо. Наконец. Ой, как тепло у батареи-то. Так, надо телек включить. Ой. Это пипец, что-то с чем-то был. Пипец. У меня вся мокрая камера. Сейчас я закрою и протру ее. Фух, ребят. Я протерла камеру. Я сижу сейчас за столом, чтобы было лучше меня видно. Чтобы не писали, боже мой, как ты там снялась и делала. Поэтому я пересела за свой рабочий стол. И что-то с чем-то еще было. У меня руки все красные. Все красное, все болит. Ох, как у меня ноги-то болят. Это что-то с чем-то, ребят. Конечно, мне и самой еще плохо, потому что у меня, блин... Ой-ой-ой, что было, ребят? Вы слышали, когда вот так я сделала? Это я по случайности закрыла динамик. За это очень извиняюсь. Мне сейчас самой по себе грустно, потому что у меня болеет моя рыбка Карамелька. У нее какой-то волдырь выскочил. Я сейчас за нее очень сильно волнуюсь. Мы купили еле лекарства. Вот, сидим, капаем. Надеюсь, что она выздоровеет, но ей полегче уже. Ребят, кто хочет, пишите в комментариях хэштег «Карамелька не болей». Это решетка, карамелька не болей и еще раз решетка. Пишите, и может быть она выздоровеет. Я реально, когда закрываю динамик, меня плохо слышно вот так вот. Закрыла динамик. Ко мне Мурзенька пришел. Мой мальчик. Красивый, да? Красивый мой мальчик, Мурзик. Че, да, с собакой пахну, да? Неприятно, да? Да, Мурзик? О, рука горит. Где ты там? Покажи себя. Вот Мурзик. Ну, реально, ребят, на этом я буду кончать видео. Еще раз извиняюсь, если в любых видео у меня получается, что я делаю вот так, закрываю динамик. За это я сильно-пресильно извиняюсь. Ребят, поставьте реально тому видео и этому видео большой палец вверх. Потому что я гуляла под дождем. Сегодня я снимала челленджи. И челлендж съесть 3 хлеба я не выполнила. Зато выполнила новый челлендж. Погуляй под дождем 10 минут. Руки без перчаток и ходи снимать. Это реально, это просто жесть, ребят. И я уже повторялась, я скажу вроде бы 3-й раз уже. Ребят, пока! Потому что я уже кучу раз сказала поставить этому видео лайк. Вот опять. Ну ладно, ребят, всем пока. Жду от вас хэштегов. Мне очень волную за Карамельку, что она болеет. Вот бы она выздоровела. Так. Тук-тук-тук, чтобы она заново не заболела. Короче, ребят, слишком долго видео затянулось. Всем пока-пока!